Поговорим о сохранении баланса и точках приложения силы при выполнении удара. В данном случае мы рассмотрим удар Маваши Гири Чуда. Мика Мэйте. Джиме! Для того, чтобы выполнить удар, нам недостаточно вынести бедро. Нам нужно сконцентрировать силу, массу тела в ударной точке ноги. То есть, если мы бьем голенью, то есть в голени. Если мы подъемом стопы, значит в подъеме стопы именно момент контакта в определенное время, в определенном месте. Что нам для этого необходимо? Для этого необходимо при выполнении удара воспользоваться следующим понятием, как баланс. То есть во время удара нам точно так же нужно сохранять баланс. Если мы баланс не будем сохранять, нас унесет вместе с ударной ногой. Давайте рассмотрим такие понятия, как оси тела, которыми мы будем пользоваться во время нанесения удара. Основная ось — это вертикальная, которая идет через макушку вдоль центральной линии тела и через тандем. Следующая ось перпендикулярна ей, которая идет через тандем, перпендикулярно вертикальной оси. Это горизонтальная ось. И еще у нас две основные оси. Это диагональная. От бедра к плечу и от бедра к плечу. Левая и правая диагональная оси. Для того, чтобы сохранить баланс, вертикальную ось нам необходимо сохранить строго вертикальной. Как только ось будет отклоняться в какую-либо из сторон, нарушение баланса, следовательно, вы не сможете сконцентрировать силу удара в определенной точке в определенное время. Это раз. Второе. Для того, чтобы бросить бедро, нам нужно воспользоваться диагональной осью. Правой диагональной осью. Что мы для этого делаем? Для этого нам нужно подать плечо сначала. Бросаем плечо. Как только подается плечо, плечо толкает бедро. И выполняется удар. То есть такой последовательности. Плечо, бедро, голень. Давайте попробуем это удар с ойцуки. Во время забора руки назад, возвратом назад руки, мы загоняем бедро вперед и выносим голень, удар. И теперь все вместе. Сан. Ши. Хорошо. Еще один немаловажный аспект. Во время выполнения удара у нас существует еще сила инерции. При вынесении бедра. Для того, чтобы быстро ударить, нам нужно полностью расслабиться и сконцентрироваться в момент касания голени цели. Именно в этот момент нам и нужно создать так называемую концентрацию энергии в одной точке, киме. Как это сделать? Для этого у нас существует разрыв руки. Правая рука в данном случае находится как рука защиты. Левая рука у нас будет использоваться как рука разрыва и рука тормоза. Когда мы выносим бедро, вынесли, руки меняют свою позицию. То есть гьяка становится гьяка. И во время касания бедра мы делаем разрыв. Если мы этот разрыв не будем делать, нас просто-напросто снесет. Мы делаем с разрывом для того, чтобы остановиться в момент касания ноги корпуса противника, или же если цель исчезла и вас занесет.
Цель лево. Ши. Цель прямо. Сан. Цель 45. Ши. Забрали. Наврей. Ус. Маваши гири чудан. Как известно, есть 3 уровня нанесения удара маваши гири. Маваши гири гидан, маваши гири чудан, маваши гири джудан. Сегодня мы рассмотрим удар маваши гири чудан. Это уровни нанесения удара. Есть еще техники нанесения удара. Сегодня мы посмотрим, какие техники нанесения удара мы вам предлагаем. Мика Майтей. Ус. Жми! Да. Первая техника нанесения удара. Наносится удар и осуществляется возврат ноги в исходную точку. Опять же, вспоминаем, да, перенос веса на переднюю ногу, скручиваем корпус, выносим удар, забрали ногу, вернулась. Естественно, эти фазы не нужно выполнять один за одним. Эти фазы выполняются одновременно. Да, не забываем про поворот передней ноги, то есть пяточки передней ноги внутрь, развороте корпуса, выносе руки, удары рукой и тормоз. H, Ни, Сан, Ши, Go, Рик. Хорошо. Следующая техника нанесения удара. Это удар с провалом. H, Ни, Сан. Как видим, удар с возвратом наносится прямо, майя, а удар с провалом наносится под 45 градусов примерно, от 0 до 45 градусов по направлению к движению. Шан. Раз, и забрали ножку. Ши. Забрали ногу. Да. Хорошо. Удар. Йока маваши. H. Ни. Сан. Хорошо. И получается удар йока маваши. И удар майя маваши. Ни. Все с возвратом. С провалом 45 градусов по направлению движения. Сан. И удар с проносом, с полным разворотом корпуса вокруг вертикальной оси. Ши. Хорошо. И выполняем все 4 техники. H. Ни. Сан. Ши. И на один счет. Эджиме. И хантай стоечку поменяли и в другую сторону. И наврей. Как видим, при выполнении всех техник мы соблюдаем центральную ось тела при ударе йока маваши, майя маваши и маваши с провалом. Единственное отклонение корпуса у нас происходит при маваши с проносом, когда корпус должен развернуться на 360 градусов. В этом случае мы используем диагональную ось от плеча к бедру. И ее после проноса быстро восстанавливаем. Ос. Маваши гири чудан. Направление ударов маваши гири. В маваши гири мы можем выполнять технику по направлению майя, йока, ушира. Мика майте. Ус. Жми. Майя маваш. Ич. Йока маваш. Ни. Ушира маваши. Сан. Хорошо. Развернулись в правую сторону. H. Ни. Сан. Хорошо. И 3 движения. Йока, ушира, майя. H. Хантай. Ус. Ни. Хантай. Ус.
Наврей. Ус. И сохранить баланс. Вертикальная ось должна сохраниться нерушимо вертикальной. Ее нет. Спасибо за просмотр. Сегодня мы разобрали моменты приложения силы и энергии, киме, а также управления балансом при выполнении удара Маваши-гири Чудан. Если же вы хотите увидеть намного больше материала, приходите к нам в доджо, мы вам много чего расскажем и покажем. Делайте с нами, делайте как мы, делайте лучше нас. С вами был сенсей Айкин. И Сапьян и Максим. Ос! Ос!